Всем привет! С вами в эфире обсуждение X-фактора. Присоединяйтесь, люди, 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 дорогие. Я вижу, что еще нас не пустили в эфир, потому что еще все не готово. Под... Подходите в прямой эфир, потому что X-фактор должен идти и он идет, идет и еще раз идет. Всем привет! Папа мы в деле обвижений пастора. И соединяйтесь, люди, люди, дорогие. Я что они еще нас не пустят, потому что еще все не готово. Итак, мы готовы к студии. Давайте. Я вижу, к нам уже три зрителя присоєдилось і тут таке твориться, що просто немає слів. Уже три зрите, три глядачі дивляться нас в прямому ефірі. Це ж. Це ж, це ж потрібно так? Дивіть собі, три глядачі дивляться нас в прямому ефірі. Це три Це Сколько людей нас І Итак, я вижу к нам еще раз два три четыре пять пять зрителей присоединилось. Uh, думаю, еще больше глядачей до нас проявляются. Это реалити-шоу. Реалити -шо. Нам шоу тебя слышно. Хорошо. Пять глядачевых. глядя, чьи у нас дивляться по всей краине, або навіть ведь, больше. Кто у нас в онлайне? Подправляю всем. Три Тричі. Це що для мене. О, чотири. А як чотири нас дивиться? А блі, ну чому всі? Не хочете казати? Эфир. Раз. Два. Три. Раз. Два. Три. Мы в эфире. Давайте я вас приветствую с таким грандиозным. Нет, мне... Это не я, я хочу есть. Yes! Это Алексей Калера. Мы не один зритель, який вообще. Это Алексей Калера. Тут не ни монтажа, ничего не можно сделать. Прямой эфир, в якому люди довіряють нам. А на этом я хочу завершить наш прямой связок. Ну, до свидания всем, я завершаю прямой эфир.